шановні друзі, і флеш-інтерв'ю після матчу з головними тренерами команд суперниц сьогоднішніх, Главный тренер команди Нива В, Вінниця Юрій Слов'янко. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, ви налаштовувалися на дуже важкий матч, я розумію вас, так? Ви приїхали сюди, ви приїхали в місто Ромни, ви побачили цей стадіон, це футбольне поле, яка у вас була вот. Это первая первая думка вот про то, что будет проходить. Ну, я вам скажу, что я, в принципе, я знаю эту команду, приходилось с ней встречаться. Я знаю, какое в этом городе отношение у болельщиков, у власти к футболу. Это можно только позавидовать. И естественно мы знали, что здесь очень и очень хорошая команда. Мы настраивали своих футболистов здесь еще в Виннице по приезду, перед приездом сюда. Мы настраивали на игру с очень хорошей командой уровня второй лиги. И не низкой, не, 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 не таблицы, которая внизу, а выше среднего. Так, в принципе, оно. Наши ожидания оправдались. Сегодня соперник нам доставил очень, очень много проблем. То есть вот этот второй мяч забитый, он как бы немножечко облегчил нам э, саму игру. Но по тому, как развивался, э, хочу сказать, первый тайм, то э, в первом тайме э, как и мы могли э, выигрывать 3-0, так и команда соперника могла по моментам выигрывать у нас 3-0. Понимаете, хочу отметить игру обоих вратарей, которые, ну, сыграли на высочайшем уровне сегодня. И наш и вратарь соперника, поэтому может быть счет не такой, как мог бы быть и для тех же болельщиков. Но сама игра в атаке обоих команд, обеих, то я, как мое мнение, я считаю, что должна была понравиться зрителям, не так нам тренерам естественно, вы сами понимаете, что мы не можем быть рады, когда у ваших ворот столько моментов создает соперник. Но для зрителей, мне кажется, это был хороший матч. Но нам просто нам больше повезло сегодня, скажем так. А, а добрый, дякую вам. И еще одно запитание. Еще одно запитание. Вы э, ось по, по э, итогам цієї игры, потом цієї игры, вы понимаете, что у вас майбутнє завдання больше, больше, больше и больше. Ну, ну, это естественно, хотя э, нашим президентам не поставлена задача, естественно, выигрывать кубок. Мы понимаем наши возможности, но э, как любой он человек, как я любой тренер, как футболисты, ну, всегда хочется забраться максимально дальше, чтобы Винница давно не имела команды. Она сейчас у нас только формируется. Поймите, этой команде всего лишь полтора месяца мы ее собирали, собирали по крупицам. Поэтому в Виннице давно не было футбола как такового. И приезд команд, я понимаю, что приедет уже команда, скорее всего, первой лиги, то есть это ажиотаж. Это поможет нам дальше развивать футбол в Виннице и к себе повернуть и наши власти, и болельщиков, и бизнесменов к команде. То есть для нас была очень важна эта победа и в этом плане. А каких-то глобальных задач, естественно, мы не ставим. Зрозуміло. А, а дуже вам велике спасибі за ігру. І все вам самого найкраще. Інтерв'ю з головним тренером футбольного клубу «Агробізнес ТСК» Валерій Кліщенко. Пане Валерію, а ваші сподівання збулися чи ні сьогодні? Ну, хотелось, конечно, больше, хотелось пройти эту скажем так, все-таки мы проиграли по игре, я поздравляю соперника, с следующий круг. Ну, а по нашей команде хотелось бы ну не хватает чуть-чуть эмоциональная, серьезная игра была 4 дня назад. Я думаю, ребята, те самые ходили за человеком, они не совсем не И я думаю, вот это одна из главных причин, что мы смогли такие этот Скажите, пожалуйста, вы на майбутнє, вы уверены в своей команде? Вы верите в то, что она сможет досягти всіх всех вершин, які в неї ще залишилося до Так, Да, хороший вопрос, провокационный. Если бы я не верил в кубок, если бы я не верил в чемпионат, я б тут не был. Конечно, верю, конечно, буду все делать для того, чтобы завоевать. Пане Гаврииле, хочется вам побожать успехи в будущем, в наступных ваших всех выступах и на, скажем так, на завершении нашего импровизованного флеш-интервью. Еще, знаете, вот, чего вам, чего вам хотелось бы побажать ромынским болеварникам? Ну, за сегодня хотелось бы сказать спасибо им отдельно. Народ подошел в большом количестве, спасибо им большое. А пожелать хотелось бы, наверное, ну, скажем так, с первых минут сильнее поддерживать своих ребят. И, и, и я считаю, что этого чуть-чуть, может, где-то не хватает. Но все равно им большое спасибо. Дякую. Вы Лилик главный тренер команды Спасибо. спасибо.